Так, вышел котенок. Мама там, конечно, уже все подъела. Один котенок вышел, а остальные, видно, боятся. Вот. И ест еду, которую я поставила. Что-то там лижет, не знаю я. Вроде бы все мелко там. Ну, не знаю я. Как-то так все. Да, Рыжушка? Отдала котенку. Хотя сама ела, но отдала котятам. Вот, мама. Вот еще один. Так, вышел. Это что, пахнет? Так. Опа. Есть. Так, 2. Еще 2 где? Сейчас посчитаем, если они осмелятся выйти.